Если ты ищешь счастье, а ты его точно ищешь, будь легче, светлее и проще. Его не достичь трудом. Поменьше материальной, побольше духовной пищи. И сколько ни изощряйся, счастье всегда в простом. В природе, в вине и в хлебе, в закатных лучах, в рассвете. В умении улыбаться, когда на душе темно. В способности верить в чудо. И если захочешь, в детях. Открой свое сердце, словно не ведало зла оно. Не жалуйся. И не нужно жалеть себя, лгать, лениться. Будь гордым, но вот гордыню не смей подпускать к нему. Всегда улыбайся, если в чужие глаза и лица ты смотришь из любопытства. Будь скромным в чужом дому. Но самое основное, пока ты живешь и дышишь, запомни слова. Ой, я их тебе говорю, любя. Если ты ищешь счастье, а ты его точно ищешь, оно у тебя под носом. Точнее, внутри.